Поехали. Всем привет! Сегодня 17 марта. Вот мы приехали на Байтал таким вот экипажем. Сейчас мы завершим выход на твердую воду. Ну, как бы на этом пока. Потом еще... Заход вот в этом месте только. Да, вот здесь вот. Вот здесь вот сейчас приедет товарищ мотоцикл и нас повезет. Туда обещает доставить, назад, говорит, пешком, на лыжах. Вон уже один прет там. Мотоциклист. Вот это наши тут эти, скарб. Ждем. Все, ладно, до встречи. Давай. Мы продолжаем репортаж. Здесь у нас экстренный выпуск. Вот, да, вот такая вот у нас трофейный экземпляр у нас попался такой вот. Да. Его вот 2 часа вытаскивали, мучили, короче. Пальцы разодрали. Пальцы пару подрали, ну. Пришлось ломку зубами грызть, чтобы его вытащить. Дальше мы продолжим. Попозже. Мы продолжаем свой репортаж. Вот такие ловятся рыжики. Вот такие вот монстры. Народу море. Все хотят ловить. Кайф. Рыбаков больше, чем рыбы. Все сидят в надеждах поймать по пару мешков. Это у нас спецвектор тут что-то там заколдовывает, короче. Шаманит, короче. Опа-опа. Смотрите. Эта фишка заключится потом в этом. Паша, покажи суть. Вот самая маленькая грузила, самый почти что маленький крючок. И леска 0,20. На ней ловят сазаны, короче, он вытаскивает их там 4-килограммовых 5. Ну или мечтает, в принципе. Не в этом, да. Все же вот таких вот он ловит. Да, ветер, конечно, штормовой, ужасный. Палатку ставить нельзя, короче, все тает сразу. Потоп. Да. Заключительный этап мы покажем позже. На этом пока прерываемся. Вот у нас клюет у спецвектора. Почекай. Опа, есть. Есть. Он тащит. Монстра тащит. Смотрите, смотрите. Сейчас он покажется. Оба! Ну... Вот это тема. Вот мы продолжаем наш начало. Эпопея. Вот мы за сутки застебали на Байтале. Все хотят рыбу ловить.
Ловили на кукурузу чисто, на бандюэль, плюс 35. А, у нас же санки есть. Ого, чудо санки. Все, вот это все надо было загрузить. И волокни. О, на базелике. О, прямо. Ладно. На место. Жидкой водили, как сказать. Есть твердая вода, есть. Да. А это теперь самый завершающий казус. Спецтехтор тащит как ишак все к машине. Он пожалел мотоциклетом 1000 тенге. И волочь ему вон до туда. А волокет он вон. Дальние палатки стоят. Оу. Он будет реально здоровый, как балычок. Он воздуху хапнул. Невероятно. Ну, на этом мы завершаем нашу зимнюю рыбалку. Теперь поедем весной на жереха, баканас. Всем пока.